Нещодавно ми стали свідком прецеденту, коли депутат Олександр Поломарчук, який, є, до речі, депутатом від вашої партії, підняв руку на школяра. Скажіть, будь ласка. Как он вообще потрапил до вашей партии? Первый раз я с ним познакомился. Это был 2014 год, 2013 год, 2014 год. Я там, получается, в Гатне поставил два детских дома для детей, ну, для детских домов семейного типа, которые находились в зоне АТО. И один человек, там, он занимается в киево районе как бы, электрификацией всех жилых комплексов. Прокопенко такой есть парень. И вот он привел этого Александра, говорит, такой честный, порядочный парень. И он мне говорит, что я был у вас на открытии детского дома, вот вы мне импонируете, что вы столько делаете, благотворительностью занимаетесь. И в Гатне два детских дома вы у нас открыли. Я ему говорю, я тебя с удовольствием выдвинул, там, и ты мне импонируешь, он такой с людьми, коммуникабельный, все. Но суть в том, что там уже был утвержден по квоте, у нас же объединили с Народным фронтом, ударом, и бл... вот так стал блок Петра Порошенко, понимаете? Партия Солидарность объединилась с ударом. И в 2015 году по квоте удара там уже был человек закрепленный. Ну и мне пришлось ехать, и он мне там рассказывал, принес список, э, подписи Бронислава Брониславовича, голова сильвада их что они рекомендуют, чтобы был Александр Поломовчук, там да, еще там несколько депутатов, да. Ну вот он бегал подписи, собирал, что... Да просил там, я за него ходил, договаривался. Ну, в общем, поменяли того человека. Как он мне в доверие вошел, ну такой доверчивый, Александр Гедульянов ко мне в доверие вошел в свое время. Я его выдвинул, и он стал депутатом. Ну и таким образом, на съезде партии мы выдвинули по этому округу поготное Александра Поломарчука, и он действительно там прошел, набрал какой-то процент проходной, и стал депутатом. Это Александр Поломарчук, я главой бюджетной комиссии. Так. Как он стал главой бюджетной комиссии? У нас головой бюджетной комиссии сначала был Гедульянов. Такая была. Ну, Гедульянов, он э, очень такой гибкий мальчик. Их называют Альфонсами. Как только Гедульянов стал э, депутатом прошел, э, он сразу глубоко втерся в доверие в нашей главе ВД-администрации Мирослава Михайловна Смирновой пообещал ей золотые горы, пообещал сделать ее депутатом Верховной Рады и рассказывал, что он постоянно делал этого Кивалова депутатом Верховной Рады, и мне это то же самое он рассказывал, по ушам ездил. Был головой бюджетной комиссии, после того, как мы зашли в, ну, прошли в 2015 году выборы, и у нас действительно был Гидульянов. Ну, когда поменялась такая, собралась коалиция, они там начали менять большинство, формировать, участвовать в подрядах, заключать договора эти все там. И, то им пришлось, для того, чтобы поддержать Гедульянова, нужно было набирать большинство. И он так. перебежал к ним, и они ему за то, что он поддержит Гедульянова, поддержит Смирнова, ну, что Смирнова ставит своего ручного голову Рады, он должен был стать, за это ему дали должность голову бюджетной комиссии. Можете дать оценку таким дием. Депутата Паламарчука. І взагалі, от на вашу думку, чому в Україні, в нашій країні, депутати дозволяють собі такі дії? Ну, є, знаєте, як я не хто сказав, що Власть вивчає абсолютно. От я считаю, що Паламарчук прийшов в свою родную селищну раду, де він хозяин, то есть сидят депутати сільської ради. И он как старший депутат, он же депутат районной рады один, и он э, ведет себя так, как он хозяин. То есть сидит голова сельрады, сидят депутаты селочной рады, сидят люди, которым, ну извините меня, по 60, по 50, по 70 лет, э, намного старше, которые там отцы его, ну годятся. И, и, и они так не ведут себя. И даже если этот молодой парень, 16-летний Сережа, этот чем-то в своем э, чем-то его оскорбил, там, задел его гражданскую жену, что он с ней там где-то ездит, в то время как там идет война, там, ну, это, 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 это можно прийти домой, к родителям, сесть за стол, сказать, что вот дорогой Сережа, вот твоя мама, вот я присутствии мамы, хочу тебе сделать замечание. Ну, так вести себя, это, ну, аморально, это низко, это, ну, он, ну, я считаю, что с этого начинается лазинчина. Какие покарания, на вашу думку, должен отримать депутат Поломарчук? И какие уже кроки сделала партия? И, чи взагалі будет партия инициировать и откликание депутата Поломарчука? Партия категорически осуждает действия Александра Поломарчука, как депутата которого выдвинула партия, и партия э, э, готова и будет делать то, чтобы инициировать его отзыв как депутата. Потому что депутат не может себя такое позволять, он не может называться депутатом, слуга народа. Ну, слуга э, этого мальчика, да? Так. Ну, надо быть тактичным, ты депутат, это твой округ, это твой, э, твой избиратель, в конце концов. Вот люди, которые тебя выдвинули. Да. Нравится тебе, не нравится нет. Ми всі сподіваємось на те, все ж таки, що депутат Павларчук отримає те покарання, яке він має отримати за такі дії. І ми сподіваємось, це найголовніше, що ви, ваші однопартійці дадуть хороший прецедент, хороший приклад для всієї України, коли ініціюють покарання і забезпечать. Сприятиме, скажем так, покаранню э, депутата Поломорчика. Так и будет.